Бисмилля, алхамдулилля, саллаллаху салям, аля ашрафил анбия. Продолжаем Аль-Узр биль-Джахль. То есть книгу Аль-Узр биль-Джахль, и дошли до слов, где шейх привел слова имама Шаукани, сказав: «Вакаль имам Шаукани, وليس مجرد قول لا إله إلا الله من دون عمل بمعناها مثبتا للإسلام». Имам Аш-Шаукани говорит, что муджаррад, то есть просто произношение слов ля иляха илля, без того, что человек действует в соответствии с ними, не является устанавливающим для ислама. То есть лейс мусбитан лиль ислам, то есть ислам не устанавливается, не утверждается этим, то есть не выносит, то есть не إسلام отсутствует в общем. فإنه لو قالها أحد من أهل الجاهلية وعكف على صنمه يعبده لم يكن ذلك إسلاما. فإنه لو قالها أحد من أهل الجاهلية, то есть любой из أهل الجاهلية произнесет свидетельство وعكف, то есть мы говорили, i'тикаф это когда человек подходит, то есть i'тикаф филугу лузум. I'тикаф филугу лузум. То есть это этот вид поклонения, то есть когда человек приходит к какому-то объекту поклонения, к любому чему угодно, и то есть находится определенное время возле него. То есть будь то шафа, будь то табаррук, то есть думает он баракат будет получать, или что касается табаррук, то там тафсиль. То там вот этот табарук тафсиль. Если человек несет в себе убеждение, что Всевышний Аллах дает баракат, но вот это место является, то есть каким-то священным или каким-то еще что-то еще, это бида, это не является ширком. Если он считает, что вот это и является, то есть само по себе место, от которого отходит баракат и так далее, он приходит туда и делает там i'тикаф, то есть как вот на могилы или так далее, то это куфун балах мухаджин милля. Вот этот тафрик, который нужен. Точно так же, когда человек приходит, то есть и делает намаз возле могилы. Если он делает его Аллаху, думая, то, что возле этой могилы у него будет больше бараката и так далее, то есть он не делает, он не направляет вид из видов поклонения Аллаху, он думает, что это место в нем больше будет бараката от Аллаха, то есть да, то это беда, но не выводит человека из религии Аллаха. Если он делает этот намаз вот этому трупу, то есть или думает, что у этого трупа, то есть или у этой могилы еще что-то есть, то есть какие-то, то есть придает любые какие-то божественные, то есть характеристики, то это мухаджин миналь милля. Вакаля айдан, то есть имам Шаукани, то есть это известная книга имам Шаукани Дурун Надир في إخلاص كلمة التوحيد. وقال أيضا: لا شك أن من قال لا إله إلا الله ولم يتبين من أفعاله ما يخالف معنى التوحيد فهو مسلم محقون الدم والمال إذا جاء بأركان الإسلام المذكورة بأركان الإسلام المذكورة في الحديث أمرت أن أقاتل الناس и до конца хадиса. Да, то есть нет сомнений, говорит имам Шаукани, то, что ман каля ля иляха илля, тот, кто сказал ля иляха илля, и не выявляется, не проявляется никаким образом из егошних действий то, что противоречит таухиду, фаху муслим, это человек муслим, и фаху муслимун махкуну дами валь мали, то есть и егошная кровь и имущество являются запрещенным, то есть нельзя его это. Да, то есть иза джа, если он выполняет биаркани ислами мазкуры фил хадисе, если он выполняет арканы ислама, которые упомянуты в хадисе, умирут анакатила наса, хатта яшаду ля иляха илля, ванна Мухаммадан Расулуллах, вакима салят, вайту аз-зака. То есть вот эти аркан аль-ислам, если не выполняет, то егошня кровь является имущество халяль. Вахаказа ман каль ля иляха илля муташахидан биха
продолжает дальше. وَكَذَا مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ مُتَشَاهِدًا بِهَا شَهَادَةَ الْإِسْلَامِ وَلَمْ يَكُنْ قَدْ مَضَى عَلَيْهِ الْوَقْتُ مَا يَجِبُ فِيهِ شَيْءٌ مِنْ أَرْكَانِ الْإِسْلَامِ فَالْوَاجِبُ حَمْلُهُ على الإسلام عملا بما أقر به لسانه وأخبر به من أراد قتاله. Да, то есть это посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям. Говорит, то есть и точно так же тот, кто говорит ля иляха илля, муташахидан биха, то есть да, свидетельствуя биха, то есть биля иляха илля, шахадат аль-ислам, именно, да, то есть почему? Потому что евреи тоже говорили то, что ля иляха илля, и то, что Мухаммад Расулуллах, но однако что не следовали за этим. И поэтому имам Аш-Шаукани именно вот эти такие дат постоянно, то есть и не только то есть он то есть перед этим, которым зачитывали именно ман каля ля иляха илля муташахидан биха шахадат аль-ислам, именно шахадат аль-ислам. Почему? Потому что есть кафиры, которые как Иблис тоже говорит то, что нет достойного поклонения кроме Аллаха, и говорит то, что Мухаммад его раб и посланник. Разве он об этом не знает? Знает, он отлично об этом знает. И последователи Иблиса тоже об этом знают. И евреи, разве евреи не знают о том, что Мухаммад посланник Аллаха? Разве они не знают то, что Аллах один-единственное божество, которое нужно поклоняться? Прекрасно они об этом знают. И поэтому Аш-Шаукани именно на этот момент и указывает. Ман каля ля иляха илля муташахидан биха шахадат аль-ислам ва лам якун кад мада алейхи мин аль-вакт, то есть ма яджибу фихи мин аркани аль-ислам, то есть и у него еще не прошло время, то есть человек принимает ислам, то есть или ты видишь его, то, что он свидетельствует, то, что ля иляха илля Мухаммад Расулуллах, но из того времени после этого, которое прошло, у него еще не наступило то время, чтобы выполнять какие-то намазы, какие-то, то есть аркан ислама, время которых подходит, как ашарат. То есть ты выносишь на него хукм, то, что он муслим. Но если, то есть, проходит время и наступает время выполнения каких-то обязательств ислама, и ты видишь, что он их не выполняет, йохкам алейхи биль куфр. Да. Если он знает, то, что вот в это время нужно выполнять эти арканы. Вот Аш-Шаукани говорит именно об этом. وَلَمْ يَكُنْ قَدْ مَضَى عَلَيْهِ مِنَ الْوَقْتِ مَا يَجِبُ فِيهِ شَيْءٌ مِنْ أَرْكَانِ الْإِسْلَامِ فَالْوَاجِبُ حَمْلُهُ عَلَى الْإِسْلَامِ. То есть он является обязательным выносить на него хукм, то, что он муслим. Но когда ты видишь то, что зашло время намаза, и он его не делает, или пришло время заката, и он его не выполняет, то хукм что меняется. فالواجب حمله على الإسلام عملا بما أقر به لسانه وأخبر به من أراد قتاله ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لأسامة بن زيد ما قال. И поэтому сказал посланник Аллаха Усама ибн Зейд то, что сказал, а это то, что человек, который произносит ля иляха илля, его ушной кровь становится запрещенным, но пока не то есть пока он не проявит то, что противоречит этому свидетельству. وأما إشراكي прожит وأما من تكلم بكلمة التوحيد وفعل أفعالا تخالف التوحيد, а это тот, кто говорит, то есть تكلم بكلمة التوحيد, то есть разговаривают, то есть относят себя к таухиду, то есть говорит про таухид, то есть это шахада. وفعل فعلا, и делает какие-то действия, которые противоречат таухиду. وفعل فعلا تخالف التوحيد كاعتقاد هؤلاء المعتقدين في الأموات. Это кто такие? Суфии, это, то есть это понятно любому здравомыслящему человеку, как убеждение тех, которые несут в себя темные убеждения в отношении мертвых. كاعتقاد هؤلاء المعتقدين في الأموات فلا ريب أنه قد تبين من حالهم خلاف ما حكته ألسنتهم
икрарухум бит-тавхид. И нету сомнений, говорит имам Аш-Шаукани, то, что выявляется, то есть табайина мин халим, то есть выявляется из ихнего состояния в противоположность того, что говорят их языки. То есть любому здравомыслящему человеку понятно, о ком говорит имам Аш-Шаукани. Халяфу ма хакату альсантахум ва икрарухум бит-тавхид, и то, что они утверждают, да, тавхид, то есть и так далее. ولو كان مجرد تكلم بكلمة التوحيد موجبا للدخول في الإسلام والخروج من الكفر, и если бы, говорит, просто произношение бикальмати тавхид, это что, шахада, являлся бы, то есть обязывал бы человека, то, что он заходит в ислам и выходит из куфра, سواء فعل المتكلم بها ما يطابق التوحيد أو ما يخالفه لكانت نافعة لليهود مع أنهم يقولون عزير ابن الله. То есть, и если бы просто, то есть, просто произношение слов тавхида обязывал бы человека, то, что на него выносят ахкам ислама, и он заходит в ислам и выходит из куфра, все равно сделал ли он то, что соответствует тавхиду, или то, что этому противоречит, то тогда этот калимату тавхид помогла бы кому? Евреям. То есть, а это почему? Потому что они все свидетельствуют то, что никто не достоин поклонения, кроме Аллаха. И свидетельствуют то, что Мухаммад ваш раб и посланник. Вместе с тем говорят, что Азайр ибн Аллах, валин насара и христиане. Ма аннахум якулун, вместе с тем то, что они говорят, аль-Масих ибн Аллах. Валин мунафикин, и мунафикам бы тоже помогло это. Почему? Потому что мунафики говорят ля иляха илля Мухаммадан Расулуллах. И даже делаются в соответствии с этим. Но это не завело их в ислам. Они как были куффар, так и остались. Нам мунафикин ма аннахум юказзибун биддин. То есть они считают, то есть этот, то, что это ложь и так далее, то есть не верят в эту религию. وَيَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ, и говорят своими языками то, что нет в ихних. И поэтому, если в сердцах, и поэтому вот этот момент на мунафиков выносится хукм ислама, пока мы не увидим из них, и, то есть то, что противоречит исламу. А то, что в их сердцах, это между ними и Аллахом. Понятно? Да. И единственное, что они как не входили, Аш-Шаукани указывает, что они как не входили в ислам, так и не вошли. Но на них, то есть, распространяются ахкамы ислама с той стороны, то, что они не выявляют внешне то, что противоречит исламу. Если выявили, то выносят на них соответствующий хукм. وجميع هذه الطوائف الثلاث يتكلمون بكلمة التوحيد. Все эти три группы говорят بكلمة التوحيد. نعم. وقال أيضا, то есть и также имам Аш-Шаукани сказал: мункиран аля ман и'табара таляффуз биш-шахадатейн дун аль-амали бима'наха, то есть порицая того, тот, кто посчитал просто произношение двух свидетельств без того, чтобы человек действовал в соответствии с ними, каль вабиль джумля, то есть фасейт аль-мазкур, то есть то, о ком идет речь, то есть Шаукани опровергал определенного человека. Кад джаррада назара фи бахсихи сабик иля аль-икрари бит-тавхид az-захири, то есть тавхид az-захири, то есть внешний.
внешне, который то есть, проявляется, да, когда джаррада назар фи бахсихи ас-сабики иля al-икрари бит-тавхид az-захири ва атабара муджаррада такаллум بكلمة التوحيد فقط من دون النظر إلى ما ينافي ذلك من أفعال المتكلم بكلمة التوحيد ويخالفه من اعتقاده الذي صدرت عنه تلك الأفعال المتعلقة بالأموات وهذا الاعتبار لا ينبغي التأويل عليه ولا الاشتغال به почему точно باطل. А Шаукани говорит, то есть вот этот вышеупомянутый, джаррада назар фи бахси сабик иля al-икрари бит-тавхид az-захири ва атабара, да, то, что речь идет про тавхид az-захири, то есть внешне каким образом мы. Ва атабара муджаррада такаллуми бикалимати التوحيد факат, то есть просто миндуни, то есть произношение, то есть калимат ат-тавхид, миндуни назари, то есть без того, чтобы, да, разбираться, смотреть, или амаю нафи залика, то есть противоречит, то есть без того, чтобы смотреть на то, что противоречит этому, мин афаль мутака из действий этого разговаривающего, то есть бикалимат ат-тавхид, то есть того, кто произносит калима ат-тавхид, ويخالفه من اعتقاده, то есть и то, что противоречит этому из его убеждений, الذي صدرت عنه تلك الأفعال المتعلقة بالأموات, то есть который выявляет из него вот эти, то есть действия, связанные بالأموات, с мертвыми. То есть речь идет про суфистов. وهذا الاعتبار لا ينبغي التأويل عليه ولا الاشتغال به, то есть не нужно не просто не обращать внимания, а даже вообще, то есть это ولا الاشتغال به. فالله سبحانه إنما ينظر إلى القلوب وما صدر من الأفعال عن اعتقاد لا إلى مجرد الألفاظ, то есть то, что Всевышний Аллах смотрит на сердца и те действия, которые выявляются ан и'тикад, то есть делает человек их, то есть осознанно, то есть неся в себе этот, ля иля муджарради аль-фаз, без того, чтобы просто, то есть просто слова. Ва илля лама кана фаррака байн аль-му'мин валь-мунафик, то есть иначе он бы не разделил между верующим и منافق. قلت الشيخ говорит فهذا المعنى بفضل الله, то есть этот смысл, то, о чем идет речь, по милости Аллаха, мустафидун зикруху фил Кур'ане ва суннати ва калями салаф, то есть он очень много об этом говорится в Коране и в Сунне и в словах салаф ас-салих. أن الانخلاع من الشرك والكفر أن الانخلاع من الشرك والكفر بما يعبد من دون الله معطوف على الانخلاع, можно عطف сделать على الشرك, лучше أن الانخلاع من الشرك وأن الكفر بما يعبد من دون الله شرط في تخلية السبيل وعصمة الدم والمال, что является условием, что человек отпускается, оставляется, и его кровь и имущество становится запрещенным в аджра и ахкам ислам, то есть и то, что распространяются на него ахкамы ислам. Ладно, гайзу каталь, то есть и это и есть предел, цель сражения. Яртафиу биуджудихи ва ярджау бинакдихи. Яртафи, то есть каталь поднимается биуджудихи, биуджудихи, то есть шарт. Ва ярджау и возвращается бинакдихи, если этот шарт был нарушен. Вакорыш, это все понятно, предыдущие слова. Слова Шаукани самое главное было понять, потому что он чуть это
есть по-русски вообще тяжело переводить. Сам текст понятен вот вам? Да? وقال الشيخ عبد الرحمن ابن محمد بن قاسم الحنبلي النجدي, то есть шейх Абдурахман ибн Мухаммад ибн Касим, сын Мухаммада ибн Касим, который собрал, то есть это. Да. Это, то есть они собирали Маджмут фатау ибн Тайми и Дурус Сани Маджмут фатау аль-Аимма ан-Надждия. Сказал нам: ولهما عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما مرفوعا أي أنه عليه الصلاة والسلام قال أمرت أن أقاتل الناس أي المشركين. Да. ولهما это Бухари и Муслим. Это они так говорят все. То есть это выражение пошло от Мухаммада ибн Абдул-Вахаб. Очень часто много. ولهما عن ابن عمر, то есть да, марфуан, то, что посланник Аллаха алейхиссалату сказал, قال أمرت أن أقاتل الناس أي المشركين. المشركين منهم те, которые делают ширк, حتى يشهدوا لا إله إلا الله. والمراد العلم. والمراد العلم بمعناها والعمل بمقتضاها. То есть حتى يشهدوا لا إله إلا الله. То есть имеется в виду под этим, говорит шейх Абдурахман ибн Мухаммад ибн Касим, знать, понимать осознанно то, о чем, тот, какой смысл несет в себе ля иляха илля, и действовать в соответствии с этим. Валь-амалю бимуктадаха. Вакиму салату эту зака. То есть и выстаивать молитву, и выплачивать закат. Фахума, говорит он, рукнани ля стакиму ислами абди, ля стакиму исламу абди илля бихима. И это два рукна, а это выплачивание, то есть выстаивание молитвы и выплачивание заката, не будет существовать, то есть ля стакиму, то есть не будет, как он называется, аль-истикама, как это по-русски сказать, то есть быть твердым, стоять, то есть существовать и так далее, ислам раба, кроме как бихима, то есть если он выполнит, то есть вайкуму шаля вайту закафа фаалу залик, то есть ля такому исламу абди, то есть это не является насун шарих на то, что с его слов, то, что это куфр. Поэтому, то есть из этого выражения не берется то, что это куфр. Даже если он даже если он об этом говорит и имеет в виду это. هذا فعل ذلك أي لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Если они говорят, это сделают, то есть что сделают, а это, то есть لا إله إلا الله, свидетельство о том, что никто не достоин поклонения, кроме Всевышнего и могучего Аллаха, и Мухаммада Расулуллах, то, что Мухаммад является раб и посланник Всевышнего и могучего Аллаха, ва акама шалат, то есть и будут выстаивать молитву, ва ату закят, и уплачивать закят, а саму мини димахум амвалим, то есть они сохранят от меня свое имущество и свою кровь и имущество. فلا يحل قتالهم حتى يأتوا بمناف للشهادة, то есть и не разрешается их убивать, пока они не сделают то, что противоречит двум свидетельствам. Илля бихак аль-ислам, ваху ильтизаму шарайяхи, то есть бихак аль-ислам, как мы говорили, это выполнять предписания и обязанности ислама. То есть это слова шейха Абдурахман ибн Мухаммад ибн Касим. Каля Абу Бакр: لو منعوني عناقا بفتح العين. عناق, то есть как сказал Аль-Джаухари في الصحاح, это الأنثى من ولد الماعز. الأنثى, то есть маленький козленок женского рода. Да, как это? Козлячка. بكسر العين عناق. Это аль-муанака. Понятно? То есть обниматься когда-то за шею, то есть аль-муанака.
المعانقة مثل الجوهري في الصحيح إذا جعل يديه على عنقه وضمه إلى نفسه, то есть сделал так руки и прижал к себе. То есть обнял человека, ну так за шейку, где затылок там сзади. Понятно этот момент? Поэтому если кто-то это встретит это слово в хадисе, то оно бифатхиль айн. На это маленький козленок. В некоторых риваятах пришло акалан. То есть فقال أبو بكر لو منعوني بكسر العين عقال. Это, то есть, у него много смыслов, то есть все их я привел Аль-Джаугари фи Сихах. То есть факт в том, то, что в хадисе, о котором идет речь, это садакату ам. Садака, то есть закат лам, то есть закат, который выплачивается за год. И юкаль ويكره أن تشترى الصدقة حتى يأكلها ساعي, يأكلها يزكي بها. Нельзя покупать садака, то есть пока он ее это. Акаль, то есть акаль би касль айн, то есть это садака. Закят, который выплачивается, то есть тот закят, который накопился за год. Предположим, анак это, то есть это не весь закят, то есть вот весь, вот, например, у тебя мелкий какой-то скот, и тот закят, то есть который у тебя с него накопился, называется акаль. У тебя золото, например, есть, то есть, или там деньги, вот то, что у тебя накопилось, тоже называется акаль. У тебя там верблюды есть, тоже называется еще акаль, то есть это садака. Да. Просто еще маленьким ребенком вообще закет заплачивается. Ну полгода или даже год, если мне память не изменяет. Я уже забыл. Я закет последний раз я читал, не помню, больше года назад. Если да, больше года. Не, у него есть определенный возраст, я забыл. С какого возраста. Козел, он, то есть у барана возраст идет в 2 раза больше, чем у козла. Ну, идет в ахкам, как, например, этот, как он называется, зар, когда делается на праздник, как называется? Да, алютхед, забыл это слово вообще. Например, если баран нужен был, чтобы год, то этот пол этого, да. Поэтому, то есть он это. То есть это не взрослая коза. Аль-унса минваради, не имеется в виду то, что там месячная, двухмесячная вообще, то есть нет, это не взрослая коза, то есть еще не рожала еще, то есть нет, сам там ничего не делал. Что, мы около второго аята остановимся, наверное? Да. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Я не дочитал до конца. Чего мне не говорит? قال أبو بكر لو منعوني عقالا كانوا يؤدونها إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام لقاتلتهم على ذلك. Ну это, то я буду сражаться с ним из-за этого. Это нужно смотреть Аль-Ахкам, Шарх Усуль Аль-Ахкам. Здесь мы остановимся. Саллаллаху салям аля набийна Мухаммад ва аля